Ух, ёб твою мать. Можешь уже фоткать. Твою же ж мать. Что, пойдем посмотрим? Ебать, колотить нахуй. Тормозим, блядь. Нихуя. Тормозим, ребят, фура перевернулась. Рот, сложила малого, сука, под гору. С камерой, с хуямерой стоит ебаный козел, пугает только людей. Шел бы, блядь, и шел бы, ебаная доля. Что делает? Да посмотри. Блять. Он, по-моему, пьяный. Больше? Понятно. Ну давай завтра попробую. Угу. Хорошо. Угу. Да, я понял. Хорошо. Опа! Опа! Пошел! Бля!
Ёбаный в рот!